Евангелие от Луки, 11 глава, 37 стиха по 52 стихи. Евангелие от Луки, 11, 37 стиха по 52 стихи. Аллилуйя. Когда он говорил это, один фарисей просил его к себе обедать. Он пришел и возлег. Фарисей же удивился, увидев, что он не умыл рук перед обедом. Но Господь сказал ему: «Ныне вы, фарисеи, внешность чаши и блюда очищаете, а внутренность ваша исполнена хищения и лукавства. Неразумные, не тот же ли, кто сотворил внешнее, сотворил и внутреннее? Подавайте лучше милостыню из того, что у вас есть, тогда все будет у вас чисто. Но горе вам, фарисеям, что даете десятину смяты, руты и всяких овощей, и не радеете о суде и любви Божьей. Это надлежало делать, и того не оставлять. Горе вам, фарисеям, что любите председания в синагогах и приветствия в народных собраниях. Горе вам, книжники и фарисеи, лицемеры, что вы, как гробы скрытые, над которыми люди ходят и не знают того». На это некто из законников сказал ему: «Учитель, говоря это, ты и нас обижаешь». Но он сказал: «И вам, законникам, горе, что налагаете на людей бремена неудобоносимые, а сами и одним перстом своим не дотрагиваетесь до них. Горе вам, что строите гробницы пророкам, которых избили отцы ваши. Этим вы свидетельствуете о делах отцов ваших и соглашаетесь с ними. Ибо они избили пророков, а вы строите им гробницы. Потому и премудрость Божья сказала: пошлю к ним пророков и апостолов, и из них одних убьют, а других изгонят. Да взыщется от рода этого кровь всех пророков, пролитая от создания мира. От крови Авеля до крови Захарии, убитого между жертвенником и храмом. Да говорю вам, взыщется от рода этого. Горе вам, законникам, что вы не взяли ключ разумения, сами не вошли и входящим воспрепятствовали». Когда он говорил им это, книжники и фарисеи начали сильно приступать к нему, вынуждая у него ответы на многое, подыскиваясь под него и стараясь уловить что-нибудь из уст его, чтобы обвинить его. Аминь. Я проповедую сегодня на теме «Подлинная свобода». Подлинная свобода. Евангелие от Луки очень радикальные вещи Иисус говорит на самом деле. 11 глава 37 по 52, которые мы читали. Мы видим слова Иисуса. И если вы заметили тон этого выступления или этих текстов, вы увидите, что Иисус очень сильно отвоевает позицию свободы. Он очень сильно начал идти против традиций. Он очень сильно пошел против религии. Он очень сильно пошел против того, что связывает людей. Братья и сестры, настоящая свобода есть только в Иисусе Христе. Очень часто, когда мы думаем о христианстве сегодня, о том, чтобы прийти к Богу, и многие люди, допустим, когда я еще не был в Иерусалиме, я думал, я успею, но я приду к Богу только когда мне будет 50 лет или 45 лет. Когда я состарею, прогуляю все, что сделал, что нужно, тогда приду к Богу. Потому что я боялся, что христианство – это религия, нельзя. Что христианство – это рабство. Христианство – это законничество. Христианство – это то, что связывает людей. Но Иисус не был таким. Посмотрите слова Иисуса. Иисус, Он не принес нам рабство. Он принес нам свободу. Иисус не принес человечеству угнетение. Нет, Он принес нам освобождение. Христос есть олицетворение настоящей свободы. Поэтому тот, кто встретился с настоящим Христом, тот встретился с свободой. Свободой призвал нас Господь. Всякое место, где Дух Господень написано, там свобода. Бог есть Бог свободы. Иисус принес свободу мира. Допустим, 46 стих Иисус говорит здесь. И Он сказал, но Он сказал: «И вам, законникам, горе вам, что налагаете на людей бремена неудобоносимые, а сами и одним перстом своим не дотрагивайтесь до них. Горе вам, что вы загружаете людей». Это то, что Иисус говорит. И то, что мы слышали сегодня, иногда мы загруживаем себя.
ми берем на себя нелегко носимые бремени. Бремени о том, что мне есть, что мне кушать. Бремени о том, что будет со мной завтра, что будет с моими детьми. Но, Иисус принес нам свободу от этих переживаний. Иисус принес нам свободу о том, чтобы переживать, что я буду кушать завтра. Он говорит, следуй за мной, и я остальное сделаю. Позаботьтесь. Он говорит, горе вам, законникам. Кто такие законники? Это люди, которые в основном представляют людям требования. Одни требования. Ты должен так, ты должен такой, ты должен. Я не должен ничего, кроме взаимной любви. Конечно, я должен сказать, что Библия говорит, что свободу, которую Он нас привел, чтобы мы не использовали эту свободу для распутства. Так что пускай кто-то не скажет, что я понял, значит я не должен ничего. Не должен использовать свою свободу для распутства. Это не для того. Почему мы не курим? Потому что Бог освободил меня от курения. Я свободен. Почему я не пью? Потому что я свободен. Не потому что Бог мне дал бремя. Нет. Иисус есть настоящая свобода. Иисус есть тот, который принес нам свободу. Почему брат проповедовал, что не заботьтесь, не ищите деньги и так далее? Потому что это не свобода. Пока ты ищешь деньги, пока ты ставишь это твои цели в жизни, ты не свободен. Но Бог хочет, чтобы мы были истинно свободны. Не просто свободны от болезни физически, но умственно тоже свободны. Душе. Вы знаете, рабство, душевное рабство, это одно из самых худших рабства, которые есть. Человек может не быть в рабстве телесно, но если ты в рабстве в душе, что значит душевное рабство? Душевное рабство – это рабство мыслей, это рабство всякими мыслями, это в уме, это в эмоции, это чувства, это самое страшное рабство. Если Иисус удастся нас освободить от рабства души, то мы получим помощь, мы получим победу, мы получим прорыв в нашей жизни. И Иисус тут, Он не боялся того, что общество скажет. Иисус был настолько свободен, что Он был свободен, чтобы конфронтировать религию. Hello? Насколько ты свободен сегодня, чтобы конфронтировать религию? Насколько ты свободен, чтобы сказать, нет, это не воля Божья, Бог это не говорит, я это не делаю. Иисус был свободен, не просто чтобы сам не быть связан, но Он был довольно свободен, чтобы другие освобождать. Вот такими Бог хочет нас видеть. Бог призвал нас именно такой свободы. Свободен не только чтобы конфронтировать религию, но свободен, чтобы конфронтировать общество. Общественный порядок. То, что принято в миру. Я свободен, чтобы пойти на день рождения и не выпить. Я свободен от этого. Я довольно свободен, чтобы сказать, нет, я не пью. Я достаточно свободен, чтобы сказать, я христианин на Крещатике. Я достаточно свободен, чтобы проповедовать на площади незалежности. Я свободен, чтобы конфронтировать общественное мнение. Насколько ты свободен? Иисус был свободен, чтобы конфронтировать общественное мнение. Посмотрите, что случилось. Это место Писания 37 стиха. Его пригласили, фарисеи, себе домой. Фарисеи это были представительного класса. Они были богатыми людьми. Они имели влияние и власть. И они пригласили Иисуса. Обычно религиозные люди, они бы не пошли туда. Как мы сегодня, мы бы сказали, меня пригласили мафиозные. Я проповедник, не пойду. Святой, значит. Но он пошел к этим людям, и один из тех фарисеев, которые были там, просил и видел, как Иисус кушал, его ученики кушали, они не мыли руки. И фарисей удивился и сказал, что он не умел рук перед обедом. Но Господь сказал ему 39 стих. Ныне вы, фарисеи, внешность чаши и блюда ощущаете, а внутренность ваша исполнена хищения и лукавства. Представьте себе, что ты меня пригласил к себе домой, ты богатый человек, ты не просто какая-то простая Татьяна.
Ты имеешь положение и деньги. Ты имеешь влияние в обществе. И еще ты пригласил меня на твой банкет вместе со своими высоко поставленными друзьями. И тут Иисус пришел, и Он начал себя вести не как подобляется, или как мы говорим, да? Не как подобляется этому обществу. Тем более вообще простому обществу. Принято в этом обществе, в этом классе, в этом окружении, надо уметь свою руку. Не только в этом общении, вообще по всей стране. Но Иисус пошел кушать и не имел руку. Что, откуда он взялся? С деревни или что ли? Села какого-то появился? Вы знаете, о чем я говорю? Иисус был подлинным свободным. Он был истинно свободным. Он был истинно свободен, чтобы пойти против традиций и обычаев фарисеев. Хотя он и у них в гостях. Даже у фарисеев в гостях он не подчинялся их требованию. Ты такой свободный? То когда ты у фарисеев в гости, ты предоставляешь им твое требование, ты не подчиняешься их требованию. Ты командуешь. Ты делаешь волю Божью, несмотря на, подавляющее большинство, которое окружает тебя. Иисус пошел в его дом. Обычно в доме хозяин, глава семьи, есть хозяин, он распоряжается. Хозяин распоряжается, это самое. Но Иисус не позволял, чтобы с собой был распоряжаемый. Они конфронтировали его, сказали, чего ты кушаешь и не умываешь руку. Он говорит, слушайте, вы-то умывайте руки, да. Но зато внутри вы гниете все. По-прямому. Вы хищили. Иисус хотел учить им что-то. На то, что вы обращаете внимание, на то, на что вы уделяете ударение, это не главное. Вы поняли все развратно. Вы делаете ударение не на то, чем это нужно. Вы знаете, многие из нас, может быть, если наши друзья или какие-то, тем более, когда они высоко поставлены. Мы думаем с вами, нет, даже не думается, не слушайся им. Это мне только повезло, что они меня вообще пригласили к себе в гости. Не надо их обижать, значит. Я бы сюда вообще не попал. Это же не мое общество. Я вообще не достоин. Кто тебе сказал? У тебя высшее общество. Ты из Иисуса на общество. Мы должны знать, кто мы есть. Алло, вы слушаете меня? Мы из высшего общества. Мы из общества Господа. Мы из небесные. Мы не ниже никого, чтобы вы знали. Потому что, когда люди, христиане, идут на компромисс, потому что вот, значит, начальник пригласил, или вот, значит, фарисей, министр, или кто-нибудь, депутат пригласил, значит, я должен подстраиваться. Знай, кто ты есть такой. Мы вверху, мы не внизу. Иисус показывает нам пример. Он вверху, он не внизу. Он не уничижал себя. Он знает свое достоинство. Он подлинно свободный. Он не пытался быть как их. Может быть, этим самым он убедит их, что он не хуже. Нет, он сам знал в себе, что он не хуже. Он сам знал в себе, что он лучше. Он сам знал в себе, что он превосходит. Так и есть, они это не поняли. И представляете себе, прямо у них дома. Он 39 стих. Посмотрите, что он говорит. Прямо у этого фарисея дома. Он говорит, он такой говорит ему. Боже мой, я говорю, вот это Иисус. На него мы должны равняться, братья. На него мы должны равняться. Мы должны строить свою жизнь, как Иисус. Он говорит, но Господь сказал ему, не, вы фарисей, хотя ты мой хозяин, хотя ты меня пригласил к себе дома. Но слушай, вы фарисеи, внешность чаще,
И блудо ощущаете. А внутренность ваша внутренность. Ваша внутренность. Иисус осмеливается говорить правду везде. Он был настолько свободен, что авторитет не собирает от него правды. Власть не собирает от него правды. Он был настолько свободен, что он свободен говорить везде правду. Если мы его последователи, мы должны быть такими. Аминь. Он говорит фарисеям, это, значит, внутренность ваша исполнена ищение и лукавство, неразумные, даже сказали. Он говорит как хозяин, как господин, вы знаете. Он говорит как начальник мира. Конечно, я не говорю, чтобы ты пошел к своему начальнику завтра и сказал, что он неразумный. Он тебя выгонит с работы. Я имею в виду разумный, чтобы просто истину никто не должен собрать у тебя. Потому что есть такой, кто-то пошел на работу и начал говорить, что он студент, пошел к декану с нашей газеты в руке. Тем более, первый экземпляр, где написано слово веры. И пошел к декану и говорит, что покайтесь, а вы идете в ад. Ему устроили несдачу и его исключили из университета быстро. Потому что надо иметь уважение все равно к старшему. Не об этом говорю. Потому что даже когда Иисус говорит фарисей, он говорит вы фарисей. Вы фарисей. Он не говорит ты. То есть он имел уважение к этим людям, но он говорил, потому что Иисус сам независимый. Он не под этих людей. Он просто пришел к ним в гости, и он говорил им то, что нужно. Им нужно было слышать в это время. То есть, я не говорю, чтобы мы стали как это? Бесчинствовать из-за правды, но я просто говорю, что нет, но истина должна быть сказана все равно. Иисус говорит, неразумные. И это была правда, они неразумные. Они не понимали что-то. Что они не понимали? Они не понимали, неразумные в этом направлении того, что подчеркнуть и ощущать нужно внутренность, а не только внешность. Ощущать нужно посуду. Представляете себе, что у вас посуда какой-то. Когда вы хотите наливать себе суп или борщ, вы ощущаете наружу посуды. А внутри, как вы взяли из-за двора, так и осталось. Нет, наоборот. Если что-то нужно очистить, надо внутреннюю посуду сначала очистить, а потом налить борщ на нее. Вот, поэтому Иисус говорит, что неразумный. В этом плане вы ошибаетесь. То, что я не омыл руки, это еще ничего не значит. Но вы омываете руки, но зато внутри все воняет, смердит. Поэтому вы неразумны в этом направлении. Братья и сестры, насколько мы свободны, братья, чтобы тоже быть не как фарисеи, не как мир, который окружает нас. Потому что весь мир вокруг нас, они строят жизнь именно как фарисеи. Они подчеркивают себя внешность. Они делают все на показ. Они показывают себя в лучшую машину, показывают лучший костюм, показывают лучшие, что еще, дома. Они делают все ударения на внешность. Насколько мы свободны от этого? Насколько мы свободны от менталитета мира? Насколько мы свободны? Иисус принес подлинную победу всем людям. Он говорит, что нет, будьте свободны от традиций омывания рук. Когда вам нужно сердце ваше обмывать. Будь свободны от того, чтобы просто подчеркнуть и делать какие-то украшения внешние. Когда тебе надо над душой, над духом, над твоем сердце поработать. Поработай над тем, чтобы ты стал достойным внутри. Подчеркивай себе не то, что будет видно соседу, но то, что не видно никому, который в твоей душе. Мы разговаривали где-то здесь вчера, я вообще был поражен. Кто-то мне сказал, у нас люди имеют такой менталитет. Говорит,
Когда ты покупаешь новый костюм, надо обязательно пройти около соседа, чтобы он видел. Я говорю, я был удивлен. Это что, так принято? Многие так делают. Почти что норма. Вот, это то, что Иисус исправляет здесь. Иисус шел против таких людей. Он был настолько свободный. Представляете себе такое? Это я делал, когда я мне было 10 лет. Я 15. То есть. Но когда человек уже взрослый, должен поступать по-взрослому, правда? Оказывается, есть люди, которые еще так живут. И Иисус говорит, нет, не живи по внешнему. Это слишком плоской показатель. Есть лучший показатель. Душе. Дух. Неразумный. Не тот же ли, кто сотворил внешнее, сотворил внутреннее? Подавайте лучше милостину из того, что у вас есть. Тогда все будет у вас чисто. Из того, что у вас есть. 52 стих. Горе вам, законникам, что вы взяли ключ разумения. Сами не вошли и входящим воспрепятствовали. Есть такие люди, которые просто думают делать как все. Они думают, все так принято. А сами люди не спасены ничего. Но Бог, Иисус был на самом деле свободным человеком. Аллилуйя. Иисус был свободен. Иисус был свободен. От Марка 7 глава, 14 по 16 стихи. От Марка 7, 14 по 16 стихи. Иисус делает замечание фарисеям на их территории. Он делает замечание у них дома, за их столом. Братья и сестры, давайте мы станем на самом деле свободными. Как ты себя ведешь, когда ты на столе или у стола твои фарисеи знакомых? Как ты себя ведешь? Когда в обществе людей, которые имеют большое мнение о себе в этом мире. Истинные, свободные. Знаете, есть некоторые люди, христиане даже есть такие, которые, просто, как это вам сказать, могут что угодно сделать из себя, только чтобы показаться, что вот они тоже не хуже кого-то. Ерунда. Когда мне 19 лет, Бог меня спас, Бог мне это понятно. Знаете, есть некоторые мужчины, которые имеют длинные волосы или что-нибудь такое, или сирочку, представляете, в уши. И что только они делают? Вы знаете, почему они это делают? Потому что они хотят создать имидж какой-то, то есть, чтобы был похож на Майкла Джексона или... Потому что для них Майкл Джексон – это личность. А они не считают себя за личность. Вот что, они думают, чтобы мне стать личностью, я должен выглядеть как Майкл Джексон. Тогда я буду личностью. Вот, поэтому мне должны быть тоже такие несравненности какая-то. Тогда они думают, что я как-то могу выйти на улицу. Это человек не свободен. Если человек свободен, подлинно свободный, то он знает, что такой, как он есть, он воспринят не только Богом. Он воспримет, если ты воспринимаешь себя, общество тебя воспримет. Это человек, который свободен. Давайте будем настолько свободны, что мы будем пренебрегать мир. Настолько свободны, что мы будем готовы плевать на религию, на обычаи мирские, на грех. Мы настолько свободны, что мы будем презирать грех даже. Насколько свободны, что мы будем презирать беззаконие. Насколько свободны, что мы будем презирать не то, что тянет нас беззаконие и грехам. Вообще, мы будем их презирать. Я свободен, Подлинная свобода. Вот то, что Иисус принял. Были люди, которые были не согласны с тем, что нужно очистить руки внешне и так далее. Но они не могли высказать это. Потому что они не были свободны внутри. Они это делали просто ради всех. Но Иисус был свободен.
Конечно, есть моменты, время, когда мы должны делать вещи, некоторые вещи, чтобы не соблазнять других. Не об этом я говорю о свободе. Потому что если ты даже свободен, ты не скажешь, что вот я свободен, и ты пошел в баптистскую церковь, и начал прыгать и хлопать. Это тоже бесчинство. Если ты на самом деле свободен, ты можешь быть настолько свободен, что в баптистской церкви ты будешь себя вести, как положено там именно. Аминь. Это свобода. Именно об этом и речь идет. Ты достаточно свободен, что ты можешь даже себя контролировать и молчать там, где другие молчат. Ты можешь быть, но не идти в компромисс. Именно с грехом мы говорим. А ты можешь просто себя вести по культуре, там, где нужно. Это именно о свободе говорит. Некоторые люди думают, что свобода это обязательно бесчинствовать или делать какие-то странные вещи. No. Свободный человек контролирует свой дух. А написано, что человек, который может контролировать свой дух, сильнее, чем завоеватели города. Человек, который может контролировать свой дух, сильнее завоеватели города. Он сильнее любого генерала. Он сильнее любого президента, если он может контролировать свой дух. Вот суть свободы. Иисус был таким человеком, подлинным свободным. Некоторые думают, я попал в общество богатых людей, мне так неудобно, я так комплексируюсь. Это значит, ты не свободен. Даже если я единственный верующий, общество неверующих людей, я есть, кто я есть. И не важно, как ты думаешь обо мне. Он говорит, в чем находишь солнце, ты в этой среде? Муй себе голову. Ты просто себя мучишь. А я даже не думаю, что ты... Я даже не думаю... Я свободен. Я себя наслаждаю, а ты мучишься. Подлинная свобода. Насколько ты свободен, дорогой, во Христе Иисусе. Свободу принес нам Иисус Христос. Как ты себя ведешь, когда у тебя нет копейки в кармане? Допустим, у меня нет копейки в кармане. Насколько ты свободен, да? Насколько ты свободен, и чтобы все еще быть самим собой. Тот факт, что у тебя нечего дать на пожертвование, это еще не значит, что из-за этого ты не должен прийти в церковь. Аминь. Будь довольно свободен, что когда другие дают, и у тебя нечего давать, ты не комплексируешь. Я был таким раньше. Я думал, я даже, пускай Бог простит, конечно. Пару раз я даже кулак так держал пустую, я что-то делал так, как будто я что-то вложил. Чтобы обмануть окружающих. Это было раньше. Не верю, это было комплекс. Ну что вам сказать? Это не свобода приводит к таким действиям. Но в нашей церкви, как хорошо было бы, чтобы мы все с вами были свободны. Чтобы мы просто знали, что наш отчет это перед Богом прежде всего. Не перед людьми. И даже не перед тому соседу, который увидит, что ты ничего не положил. Видите, когда я это делал, пустыми руками я так делал. Я даже в это время вроде бы не поймешь. Кого-то очень говорит Богу, очень говорит или человеку. Я обманул, получается, Бога, пытаясь как-то найти место свое какое-то. В общем, это бессовестно, правда. Но я делал, ну что поделаешь. Потом каялся. Теперь я знал, что это такое. Это не свобода. Хорошо. Это не свобода. Но Иисус принес нам свободу именно ради того, чтобы такие, как мы, без ничего, без пожертвования, могли себя чувствовать хорошо и уютно. Поэтому Он нам принес свободу, От Марка 7, 14, 16.
И призвав весь народ, говорил им: слушайте меня все и разумейте. Ничто входящее в человека извне не может осквернить его. Но что исходит из человека, то оскверняет человека. Если кто имеет уши слышать, да слышит. Иисус меняет менталитет людей. 180 градусов переворот, короче. Просто он все представления своего современника просто менял. Как это-то? Не понял. Слава тебе, Господь. Не то, что входит в человека, его меняет, его оскверняет, но то, что он думает, то, что из него выходит, что у него, чем он питается, что он думает внутри, над чем он размышляет, как он себя ведет внутри. Есть люди, которые очень молчаливые такие, очень спокойные. Когда я был неверующим, я думал, если я ищу девушку, которая только тихо, ничего не говорит никогда. Слава Богу за общение в миру. И оказывается, что очень часто эти люди, которые ничего не говорят, такие молчаливые, часто бывает больше обижаются, чем люди, которые спевшие и шумные. Кто-нибудь обнаружил это? Да. То есть не то, что человек приносит внутри, меняет. Вы не будете обмануты внешними вещами. Иисус не хочет, чтобы мы были обмануты внешними вещами. Как я выгляжу, важно, но это не самое важное. Важнее, как я внутри выгляжу. Важнее, какое состояние моей души. Не настолько, какое состояние моего тела. Не настолько то, что подумает обо мне, но насколько, как Бог подумает обо мне. Но я не знаю, почему Бог мне очень именно ведет в это направление в последнее время, но Бог хочет, чтобы мы стали духовными по-настоящему. Если мы возрождены духом, значит, мы должны быть духовными. Давайте попрощаемся с делами плоти, с делами мира, и станем действительно детьми нашего Отца. Иисус, Он есть старший наш брат. Он образец для нас того, как духовный человек должен жить. И как он должен рассматривать на жизнь. То есть Иисус хочет, чтобы... Конечно, Иисус не хочет, чтобы мы... Я не думал, что Иисус хочет, чтобы мы пили и курили, потому что этим самым мы оскверняем свой храм. Но Он говорит, что больше того. Потому что есть некоторые из нас, которые презирают курящих, презирают, наркоманов и алкоголиков, а мы сами еще хуже них. Некоторые курящие попадут на небо, а не курящие не попадут туда. Знаете почему? Потому что то, что больше человека оскверняет, не то, что он принимает внутри. Не то, что он курит или не курит, а то, что выходит из его души, вот там внутри. И то, что выходит из его духа. Поэтому очень важно, чтобы мы поняли эти вещи. Конечно, кто-то мне сейчас скажет: пастор, дай нам лицензию на курение и на... No. Мы есть храм живого Бога. Это важно. Мы не пьем, мы не курим, потому что мы есть храм. Бог живет в этом теле. Я не хочу осквернять и уничтожить это тело. Но важнее уничтожение этого тела, я не хочу уничтожить эту душу, этого духа внутри. Вот, что важнее тела. Что важнее тела? Что важнее тела? Дух наш. Важнее наше тело. Душа наша важнее наше тело, конечно. Вот, что важнее? Дух. Я не хочу уничтожить тело, конечно. Поэтому я не курю, я не пью. Но некоторые из нас просто перепутали эту важность. То есть мы уже думаем, вот, только не кури, не пи, и ты уже христианин готов. Нет. То, что важнее это то, что из внутри тебя выходит. Из твоего сердца, из твоего,
из твоего сердца, то, что выходит, намного бывает важнее, чем то, что ты принимаешь. Вы понимаете меня? Этим самым Иисус говорит нам, забудь о твоем внутреннем человеке. Забудь о твоем духе. Заботься о твоей духовной личности. Личность, сандея, внешне, это хорошо, чтобы я был здоровым, чтобы я был крепким, я не пью, я не курю, поэтому я не болею раком, и так далее. Это хорошо, но Бог намного более заинтересован, чтобы я был еще духовный человек сандея. Не это тело, а мой духовный человек был намного сильнее даже, крепче, чем это внешнее. Конечно, если внешне не будет, и духовное тоже не будет. Но намного важнее духовная личность человека, чем его внешне. Вот почему он говорит, не то, что входит в человека, оскверняет его, а то, что выходит. Поэтому он говорит, если кто имеет уши, слышит, да слышит. Мы имеем уши, правильно? Насколько ты свободен, чтобы это делать? Однажды я сказал на лидерском, я жду такое время. Бог, наверное, даст такую возможность все равно. Однажды я буду, время придет, я буду ходить на стадион. Динамо. Но я не пойду туда, пока мне не дают гарантию, что они мне дают от 2 минуты на стадион во время перерыва, когда они там говорят, чтобы что-то сказать. Если мне дадут, я куплю билет, я пойду смотреть футбол. А во время перерыва я скажу, вы знаете, победа Динамо это хорошо. Но победа Иисуса еще лучше. А кто-то сказал, пастор, вас неправильно пойму, если пойдете в это футбольное поле или на матч бокса. Я говорю, я был там всю жизнь раньше. Бог меня оттуда нашел и спас. Тем более теперь я уже спасен, я поведу с собой Бога туда. Потому что некоторые из нас, мы уже думаем, что слишком мы становимся религиозными. Но есть подлинная свобода. Если Иисус тебя нашел, когда ты грешил, будь здоров. То ты думаешь, что сейчас, если ты пойдешь евангелизировать грешника или кто-то пойдет, то вообще Бог уже тебя забудет. Ты был более грешный, Он тебя нашел, Он тебя не забил. Более тебе, когда кровь Христа на тебе. Ты праведный. Конечно же, мы не хотим, чтобы мир соблазнял нас, Конечно же, мы не хотим, прикрывать и использовать нашу свободу для распутства. Не об этом речь, Речь идет о том, чтобы я свободен, чтобы исполнить волю Божью. Я свободен, чтобы делать то, что Бог хочет. Я свободен, чтобы послушаться Богу. Вот о такой свободе речь идет. Я свободен, чтобы не быть зависимым от общественного мнения. Я свободен, чтобы жить по Библии. Я свободен, чтобы пренебрегать грех и беззаконие. Вот о чем речь. Аминь. И поэтому Иисус говорит, кто имеет уши, да слышит. Иисус был подлинно свободным. И мы должны быть тоже свободными в нем. Аминь. Евангелие от Луки, 11, давайте вернемся туда, 39 стих. 11:39. Но Господь сказал ему, ныне вы, фарисеи, внешность чаши и блюда очищаете, а внутренность ваша исполнена щелия и лукавства. Богу больше беспокоит внутреннее лукавство и щелие, чем внешняя красота. И, конечно, вы знаете это. Я разговаривал с одним братом вчера буквально. Как это ты мог жениться и развестись через 2 месяца? Как это понять? Он говорит, потому что мы были в миру. Красивая женщина, девушка. Мы учились в одном школе, институте. Все видят, что хорошо, человек всегда в порядке. Но хватило только 2 месяца пожить, чтобы видеть, что человек, который ты видишь внутри, внешне, это вовсе не тот, который внутри живет. Вы знаете, как этот мир. Поэтому, молодежь, я не могу понять,
И я не хочу, чтобы вы когда-нибудь попали в такое заблуждение. Мы знаем из духовной вещи. Мы знаем истину. Никакой неверующий парень, даже если он ездит на 619 лет, Мерседеса, или какая низкая девушка, даже если у нее нога такая, как мой рост, длинная и высокая, никакой мирской парень, никакая мирская девушка недостоин тебе, просто недостоин. Вы знаете, когда я принял Иисуса, я понял эти вещи, я перестал искушаться женщинами, особенно неверующими, вообще нет проблем. Я не смотрю, потому что я знаю, что там хищение и лукавство внутри. Не только хищение и лукавство, смердость какой-то, или как это, смердит что-то там внутри. Внутри все гниет, не дай Бог. Гниет все внутри. Поэтому это вообще не источник искушения, вообще нонсенс, ерунда. И поэтому молодежь, когда я учился в университете, я был единственным, 3 нас было, 16 тысяч студентов в университете. Я жил в общежитии, где 3 тысячи человек. Иностранцы, русские и так далее. У меня было столько подобных поводов для искушения. Но то, что меня спасло, я спасен. Мой дух, я это знаю, что я духовный человек. Я весь чист. Не позволю себе оскверняться. А там только Бог знает, что внутри. И я всегда помню слова Иисуса, что фарисеи, люди, которые ориентируются по внешним, это как гроба. Вы знаете, как в это самое кладбище кто-нибудь. Вообще-то сегодня они, которые почему полупустой зал. Некоторые еще красят гробы сегодня. А мы часто думаем, что это гробы эти ужасные, когда ты откроешь. Есть еще хуже эти гробы, ходящие по городу. Некоторые из нас попадут туда, если мы пойдем с неверующими. Это настолько мерзко, Это такое сравнение. Это я заимствовал у Иисуса. Это из Иисуса сравнение. Это не мое сравнение. Я не думал, что они такие плохие. Вот почему, даже если у тебя неверующий муж или жена, Иисус говорит, что неверующая жена освящается верующей. И неверующий муж освящается. Потому что без освящения, Боже мой, не по тому адресу. Поэтому Бог дает специальную благодать, чтобы в духовном мире очищать. В духовном мире очищать. Поэтому то, что мы видим внешне, это еще ничего. То, что мы видим внешне, это ничего. И внешность не должна руководить нашу жизнь. Мы знаем лучше. Мы знаем больше. И это то, что Иисус исправляет в обществе. Это то, что менталитет, который Иисус разламливает. Не смотри и не суди людей только потому, как они выглядят. Не бежи за женщинами или мужчинами только как они выглядят. Ерунда. Подчеркни для себя, ищи для себя духовные качества. Как одна сестра мне рассказала, она упала в блуд. Женщина была верующая. И она мне сказала, Боже мой, до того, как я упала в этот грех, я думала, что я что-то теряла. Потому что я верующая 5 лет, у меня не было мужчины. Но после того, как я упала в этот грех, я сказала, как будто, я готова была закончить собой вообще. Насколько была, мерзко и отвратительно чувствовала себя. Даже мужчина, с кем она упала в грех, подошел к ней и извинялась. И говорит, ты знаешь, я не знаю, что это такое. У меня есть куча женщин. А почему когда я с тобой был, как будто я взял что-то чистое, что-то такое чистое, и я осквернял.
Даже неверующим, он не понял ничего, но он так сказал ей, что прошу прощения, извини, пожалуйста. Представляете? Тем более мы должны это понять. Так что Иисус говорит нам, что забудь о внешности. Перестань думать о внешности, не вещах. Не вы, фарисеи. Внешность чаще и блюдо ощущаете, а внутренность ваша исполнена хищения и лукавства. Пускай Бог избавит нас от обмана лукавств и хищений. Насколько мы свободны от общественного мнения. Иисус был свободный от общественного мнения. И он не стеснялся этим, он не комплексовался. Мы знаем, кто мы есть. Но я внешне, я не так супер выгляжу, как некоторые. Но я-то знаю, что внутри попытайся сравнить меня с кем-то. То же самое с тобой. Поэтому не перестань жаловаться, что я такая полная, и такая худая или что-нибудь. Ну, забудь об этом. Важно, как ты внутри. Потому что есть некоторые, которые не спят по ночам, потому что они набирают вес. Я говорю, я полный, поэтому я не знаю, что будет. Конечно, но если у тебя есть возможность похудеть, нужно похудеть. Но все равно не думай, что ты уже никакая не нужна, никому не нужна. Но. Лучше. Подлинная свобода. Подлинная свобода дает мне понять, кто я есть во Христе Иисусе. Подлинная свобода дает мне себя вести в отношении того, как Бог меня видит. Подлинная свобода мне говорит, что я такой, как я есть в глазах Божьих, не в глазах соседа, не в глазах парней, не в глазах девушек. Подлинная свобода говорит мне, чтобы я мог себя видеть, так как Бог меня видит. Матфея 23. Послушаем еще пару слов Иисуса. Вообще это круто. Это как это лучше уже? По литературе, кто умеет. Матфея 23. 25 стиха по 28. Эти фарисеи полностью попались. Я вспомнил сейчас объявление. Мы хотим делать рекламы в автобусах и трамваях. Если согласятся, чтобы хотим везде быть, где Бог позволит нам быть. От Матфея 23, 25 стиха по 28. 25 по 28 стихи. Горе вам, книжники и фарисеи, лицемеры, Боже мой, что ощущаете внешность чаши блюда, между тем, как внутри она полна ищения и неправды. Фарисей слепой, очисти прежде внутренность чаши и блюда, чтобы чиста была и внешность их. Отметьте себе, что Иисус теперь говорит. То я специально беру эти все разные Евангелия, чтобы вы видели полную картину. Иисус здесь говорит, допустим, очистите чашу и посуду, внутренность их. Но 26 стих, последняя сейчас говорит, и чтобы была чиста внутрь и внешность их. То есть Бог заботится и о той, и другой. Но его главное ударение на что? На внутрь. На внутрь. Это то же самое, что он дает нам процветание. Очень хорошее слово по поводу пожертвования. И видите, я сказал, я буду начинать молиться за финансовое процветание. И слава Богу, и это Бог мне положил на сердце. И я сказал, каждый день будет свидетельство о финансах. Сегодня было всего лишь 2 свидетельства. И одна из них была финансовое процветание. Работа. У нас будет в этом направлении. Все. У нас есть договоренность с пасторами и с Богом. Мы молились, чтобы ниже одного уровня никто уже не пускался. Почему?
Потому что Бог, когда Он заботится о внутренности, чтобы и внешность была хорошо. Так что я не говорю, чтобы распустить прическу и ходить по городу, как из Павлова вышел. Не надо так. Не надо это делать. Просто я говорю о том, что прежде всего нужно заботиться о внутренности. А потом внешне приближается. Именно поэтому Бог, когда мы можем поставить прежде всего Царство Небесное, наше внимание, чтобы это было сосредоточено на Иисусе. Когда наше желание, вся наша внутренность только стремится к Богу, тогда Он прибавляет нам, чтобы наше материальное финансовое состояние. Хотя бы, а очень часто мы думаем, что благосостояние или процветание, это обязательно ездить на машине какой-то крутой или что-то. Не. Процветание в библейском понятии обозначает иметь что кушать, где жить и во что одеть. Все. Вот процветание в библейском понятии. Так что не думай, что у тебя будет Кадиллак завтра, если ты не будешь работать. Даже если у тебя будет 10 домов, как он обещал, что 100 домов. Зачем тебе жить в 100 домах? Живи в одной, а подари другим в остальные. Все. Вот что такое истинное процветание. Аминь. Мы читаем дальше это. Матфея 23-25 стиха по 28. 26. Фарисей слепой, очисти прежде внутренность чаши и блюда, чтобы чиста была и внешность их. Горе вам, книжники и фарисеи, лицемерие, что уподобляетесь окруженным, окрашенным гробам, которые снаружи кажутся красивыми. Снаружи кажутся красивыми, окрашенные гроба. Снаружи кажутся красивыми, а внутри полны костей мертвых и всякой нечистоты. Так и вы по наружности кажетесь людям праведными. Кажется. А внутри исполнены лицемерия и беззаконие. Отметьте себе это 28 стих. Братья и сестры, все смотрите на меня. Все. Перед Богом. Как мы кажемся людьми в церкви? Иисус говорит, вы кажетесь людям праведными. А внутри, как там? Исполнены лицемерия и неправды, да? И беззаконие. И нечистоты. И беззаконие. Братья и сестры, есть ли лицемерие в нас? Когда я в церкви я такой, а с женой я поднимаю кулак, допустим, или голос. Есть ли это в нас? Это значит, что это то, против чего Иисус борется. Значит, мы не свободны. Давайте мы будем настолько свободны, что мы будем кажется людьми, такими, как мы есть в церкви, такими же везде. Вот истинная свобода, которую принес Иисус. Насколько ты свободен? Как ты кажешься людям? На работе, в церкви, дома. Потому что часто, когда мы читаем это местописание, мы думаем только о фарисее или о православии речь идет. Не всегда я вам скажу. Речь идет именно о всяком человеке, любой церкви. Он слепой, и он фарисей, и горе ему, если он снаружи кажется людям праведным, а внутри он исполнен лицемерия и беззакония. То он слепой, на самом деле он не понял ничего, он не свободен. Эта несвобода составляет людей, кажется, одними какой-то ситуации. А уже совсем другой ситуации. Это не свобода. Будь свободен. Релакс. Успокойся. Выдохни.
И пускай Божья свобода приходит. Не надо стараться. Не надо говорить, ой, теперь значит нельзя такой, ой, теперь нельзя смотреть телевизор, ой, теперь нельзя читать газеты, ой. Релакс, слушай. Успокойся. Пускай просто Иисус, который уже в твоем сердце, ты уже принял Его, Он принес тебе свободу. Просто освободи себя от этих лицемерий, холодных, горящих. Просто будь самим собой. Пускай твоя внешность будет соответствовать гармоничность внутренности. Просто будь собой. Просто успокойся. Иисус уже принес тебе свободу. Дух Господень живет в тебе. А там, где Дух Господень, там свобода. Просто позволяй эту свободу охватить твой разум, твою душу, твои мысли, твои сердца. Иисус не принес закон. Моисей дал людям, 10 заповедей. Но Иисус не принес никакие заповеди, ничего. Только одна. Люби Бога и люби людей. И все. Остальное, откуда тогда мне придет свобода? Вот на тебе свобода. Ты свободен. Все, ты куришь? На тебе свобода. Иди и не греши больше. Мы свободны. Иисус живет в нас, это уже сама собой свобода. Дух Божий в нас, это уже само, потому что там, где Дух Господень, там свобода. Нам не надо устроиться, стараться, подойти здесь, выглядеть так здесь, кажется так здесь. No. Это не свобода приводит к этому всему. А когда человек свободен, он просто ходит во Христе и все. И ему плевать на то, что на общественное мнение. Ему плевать на религию, ему плевать на традицию, ему плевать на какие-то обычаи. Он есть сам собой во Христе Иисусе. Подлинная свобода. Вы со мной? Подлинная свобода. Вот то, что Иисус принес нам. Поэтому мы не стараемся ориентировать свою жизнь по мирским стандартам. Этот мир вообще не стоит того, я вам скажу. Этот мир вообще не стоит того, чтобы сравняться с ним. Это ерунда. Обычно, когда мне хочется купить себе что-то, костюм или что-то я беру с собой, ребята, мне говорят, вот это самые последние моды, самые современные. Смоши. Вот, потому что она самая современная, я не куплю его. Мир мне не диктант. Мир мне не босс. Я не хочу делать вещи, потому что они это делают. Я выше них. Быть свободен, чтобы быть выше мира. Быть свободен, чтобы быть выше общественного мнения. Быть свободен, чтобы быть выше религии, обычаи, традиций. Подлинная свобода. Второе, мое последнее местописание. 2 Петра. 2 послание Петра, 3 глава, 10 по 13 стихи. 10 по 13 стихи. Одновременно можно записать то, что я уже сказал. Я просто не считал. Это от Иоанна 1:17. Я это прочту потом, после Петра. 2 Петра 3:10. Слушайте внимательно. 2 Петра 3:10 говорит. Придет же день Господень, как вор ночью, и тогда небеса с шумом придут. Стихии же, разгоревшись, разрушатся. Земля и все дела на ней сгорят. Земля, вот все мир, который мы имеем, все дела и мир, дела, которые в мире, все сгорят. Когда я был в Европу, первый раз, Западный Берлин, в Англии, Франции, когда я видел Западную Европу, Северную Америку, я, Боже мой, какая красота, какие дома, какие уровни жизни. И вдруг мне приходит в голову это местописание. То слушай, плевай на это все, то есть ерунда.
Закрой твои глаза на эти все вещи. Вот скоро, очень скоро, весь мир, земля и все то, что в ней горит, чтобы ты знал. Это все не на вечность. Поэтому мы не накопляем свои богатства, эти все внешние вещи. Нет. Если мы зарабатываем за богатство, только лишь для того, чтобы Евангелие процветалось. Лишь для того. Потому что мир, земля и все то, что в ней горит. Придет же день Господень, как вор ночью. И это будет неожиданно. Ты не сможешь собрать деньги из банка. Как вор ночью. Боже мой. Как вор ночью. И тогда небеса шумом придут, стихи же, разгоревшись, разрушатся. Земля и все дела на ней сгорят. Если так все это разрушится, слушайте внимательно, если так все это разрушится, то какими должно быть мы святой жизни? Но какими должны быть в святой жизни и благочестие вам? Если все это так разрушится, представляете, наше благочестие и чистота должна быть на высшем уровне. Тогда вы начнете понимать, что нет сенса в том, чтобы красть или воровать деньги, воровать что-нибудь. Нет сенса в этом. Нет сенса в этом, Если все сгорит, не себя поставить, чтобы только все потом потерять. Есть только сенс в одном. Делать все, чтобы толкать Евангелие. Накопить все, чтобы продвинуть Царство Божие вперед. 11 стих. Если так, все это разрушится, то какими должно быть в святой жизни и благочестие вам? Ожидающим и желающим пришествия Дня Божия, который воспламенение небеса разрушатся, и разгоревшиеся стихи растают. Впрочем, мы по обетованию его, ожидаем нового неба и новой земли, на которых обитает правда. Вот наш финал, братья и сестры. Мы ожидаем новое небо и новая земля, на которой обитает правда. Слушай, мы должны быть свободны достаточно, чтобы говорить друг другу эту правду. Иисус, Он был настолько свободный, что Он сказал любому человеку правду и истину. Мы должны быть настолько свободны, чтобы сказать то, что Библия говорит. Мир, это не стоит равняться на мир. Не стоит равняться на этот мир. Они ориентируются на внешность. Они ориентируются на временное. Они ложат свои надежды и свою веру на то, что скоро сгорит и разрушится. Мы должны иметь лучшее упование, лучшую надежду на духовное, на непроходимое, на богатство, которое на небе. Вы накопляйте себе на богатство там на небеса, где ни вора не будет, ни лжа не будет, где ничего не похитит. Поэтому, если стоит нам работать или трудиться ради чего-то, это ради того, чтобы мы жили, чтобы не умерли для себя, и вслед того, чтобы спасать других людей, чтобы кому-то принести удовольствие, чтобы кому-то привести улыбку, чтобы кого-то привести свет покаяния, свет Евангелия. Мы свободны даже от материальных бремени греха, бремени богатств. Мы свободны, подлинные свободны. Подлинная свобода – это человек свободен от страха перед будущим, от страха перед того, что я буду кушать, какую одежду мне одеть или что-то. Мы свободны от того, что мои дети, где они будут жить, найдут ли они что-то себе в жизни, найдут себя в жизни, если они будут во Христе Иисусе. Мы свободны, подлинная свобода. Вот о чем речь. Иисус принес нам именно свободу. Он не принес закон, и христианство мы свободны. Не просто от того, что чтобы не краситься, или чтобы не одеть какие-то одежды. Нет, мы свободны и в этом направлении.
Потому что написано Колоссянам, что пускай никто не контролирует вас, что кушать, что одеть или что-то. No. Пускай никто вас не контролирует. Мы свободны тоже в этом направлении. Но мы должны быть свободны не только по внешним вещам. Мы должны быть свободны по внутренним состоянию нашей души. Внутренне мы должны быть свободны больше всего. От Иоанна не надо открыть, от Иоанна 1:17. И написано, ибо закон дан через Моисея, но благодать и истина произошли через Иисуса. Единственное, что Иисус принес, это свободу. Благодать, это истина. Поэтому, если ты испугался, а как мне так жить? Я боюсь. Слушай, это благодать. Свобода это благодать. Свобода это истина. Свобода освобождает. Потому что вы постоянно истину, истина освободит вас. Свобода освобождает. Свобода дает благодать. Ты свободен, тебе не надо напрягаться. А как мне то делать? Релакс, успокойся. Свободу принес Иисус. Скажи Богу, Господь, я хочу быть свободным от суеты. Я хочу быть свободным от переживаний. Я хочу быть свободным от мирских взглядов. Я хочу быть свободным от обычаев, от традиций, от денег, от вещей, от беспокойства, от традиций, от религии. Я хочу быть свободен, Господь. Ты принес нам свободу. Я хочу одеть в этой твоей свободе. От общественного мнения, от всего, то, что связывает меня на сегодняшний день. Господь, я принимаю твою свободу. Подлинную свободу, Господь. Подлинную свободу. Я принимаю абсолютную свободу. Аллилуйя. Абсолютная свобода. Абсолютная свобода. Я принимаю подлинную свободу, Господь. Свободу через кровь Христа. Мы свободны через кровь Его. Мы свободны через кровь Христа. Аллилуйя. И просто подними свои руки, закрой свои глаза и молись Богу. Я принимаю свободу от греха. Я принимаю свободу от внешних вещей. Я принимаю свободу, Господь, от беззакония. Я принимаю, Господи, свободу от обещаний каких-то, от традиций каких-то, от угнетающих каких-то, грехов, от угнетающих какие-то привычки. Я принимаю свободу от осуждения, от общественного мнения, от критикантов. Я принимаю свободу, Господь, именем Иисуса. Подлинная свобода. Подлинная свобода. От страха перед будущим. От страха перед деньгами. От страха перед тем, что будет со мной. Мир сгорит. Мир сгорит. Мир скоро сгорит. Иисус придет. Иисус придет. Иисус придет. Будь свободен, дорогой. Подлинная свобода. Подлинная свобода. Подлинная свобода. О, Господь, мы провозглашаем над этим залом сегодня, останемся. Мы провозглашаем подлинную свободу. Моли в духе, благодари Бога за подлинную свободу. Подлинная свободу от всякого, что связывает, от всякого, что скакивает. Именем Иисуса. Подлинная свобода. От взглядов человеческих, от мнений мирских, подлинная свобода во имя Иисуса. Я провозглашаю в этом зале, я провозглашаю над этим залом. О, бабасика бабалия лабория, ила бабосика бобоселендея, баболебеле халабория бабобория, ила басея, ила бабаболия лабаболия, babosa balia la baseya, ila bababosenderia la bosonto, ibabale lebeseya, ila bahaya la bosendaya, me provas da shaya, podlenaya swabado, podlenoyo swabado, podlenoyo swabado, который принес нам Христос, который принес нам Христос, свободу от страха перед будущим, свободу перед завтрашним. Мы получаем, Господь, свободу от скованности. Мы принимаем, Господь, свободу от переживаний. Мы получаем, Господь, свободу от греха. Мы принимаем, Господь. Слава Тебе, Иисус. Бо-бо-бо-бо сикетерия ландария ламосонтоя. Ила махория босентея. Ила махория махая. Ила махама. Свобода от страха. Я провозглашаю свободу каждому человеку от страха. От страха. Что будет с детьми?
що буде сім'єю, що буде завтра. Я провозглашаю свободу. Я провозглашаю свободу. Я провозглашаю свободу. Свобода! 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 Аллилуйя! Вы давайте воскликнем Господу. Господь, я принимаю Твою свободу. От всякого, что сдержит меня. Я принимаю абсолютную свободу. Я принимаю подлинную свободу. О, я прорываюсь. Я прорываюсь во имя Иисуса. Свободу Иисуса. Аминь. Вы давайте Господу аплодисменты.